угу здорово. здорово а вы батюшка нет если ты имеешь в религиозном смысле, нет. Религиозном смысле. а вы а у вас это вот э, звезда звезда давида вроде да там вот сзади да да есть звезда давида есть а вы а вы а вы иудеи да да а скажите, а вот, ну как бы вы соблюдаете вот эти, ну, я не знаю, вот религиозные вот эти, как бы, правила, что ли, иудейские? Нет, не соблюдаю. Вы верующий человек? Нет. Не верующий? Нет. Да. А что тебе, тебе надо было э, верующего, да? Ты хотел что-то спросить? Ну, если бы вы были верующий такой, который соблюдает, ну, я бы, конечно, дальше бы начал спрашивать. А раз нет, ну, на нет и а суда нет. Ты знаешь, что каждый еврей, он разбирается в этом во всем. Каждый, кто считает себя евреем, ну, вы... вне зависимости от веры, он свои традиции знает. Ну, как минимум, mm -hmm. базовый набор, хотя бы как минимум. Это, Понятно, же, это, это же не, не россияне православные, которые ничего не знают о своей религии. Евреи как раз-таки а э, даже, а, а, даже а, а светские такое, очень хорошо а, все знают о своей религии. А это самое, а что такого православные не знают о своей религии? Ти, ну, есть какие-то тай, тайные какие-то. Нет, причем вот здесь тайные, он ничего не они знают. даже базового не знают, не то, что тайного. Я, я, я понял. А скажите, а вы родились в Советском Союзе, наверное, да? Да, я родился в Советском Союзе. А, и как вот вам прямо с детства ваша мама или папа там, или дедушка рассказывал вот эти вот иудейские каноны, о которых вы Нет. теперь все знаете, правильно? Нет, не рассказывали. А они, они были советскими людьми, они, конечно же, это все не соблюдали и мне ничего такого не рассказывали. А, хорошо. А где же тогда вы, как бы, получили вот этот объем знаний? Ну, я подрос и интересовался самостоятельно. Все знания, которые а вот у меня есть, я их приобрел чит... самостоятельно. Я понял. А скажите, это самое, а какие книжки вы читали, ну, чтобы вот, как бы, постигнуть эти правила? И вообще... Ну, если, если мы говорим о об иудаизме то иудейские книги, которые, э, которые ну, для хотя, этого хотя и, бы. и были написаны. Хотя бы одну танах. Ну, хотя... самое, самое стандартное то, что базовая, есть. Вот тебе танах. Тора, например, которая является базовым для изучения иудаизма и понимания его. Ну а дальше а там века есть века еще будет. и всякие э, другие книги. Религиозного толка и не только религиозного, а вообще о правилах, о традициях и тому подобное. Комментарии, много в общем, всякой разной литературы. Ну, это вам помогает как бы в жизни ну, в чем-то помогает, в чем-то нет. Смотря, смотря что и как это применять, это же зависит от каждого индивидуально. Ты вот мне скажи, ты сам верующий или как? Да, наверное, нет. Я, наверное, как бы так. перединка А, просто на ты почему-то хотел поговорить именно с религиозным человеком, поэтому я Подумал, что ты тоже религиозный, раз ты хотел с равным, так сказать, ну, бы, ты, ну, ну, ты, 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 же, ты же, да, ты же не религиозный. Да, но ну, так я же про тебя говорю, ты же искал религиозного. Ты же расстроился, что я не религиозный. Ну, я я да. думал, вот что ты как религиозный человек хотел поговорить с таким же религиозным человеком. Угу. Где-то, наверное, я не знаю, давно, наверное, месяц назад что ли, мне здесь попался свидетель йогов. Вот мы с ним долго ну. разговаривали, вообще такое интересное собеседие. Угу. Ну, он, он реально такой прям вот вообще целеустремленный там ну, такой прям вот ну прям вот. В общем, ну, свидетели йога они, они такие все должны прям. быть, или йоговки должны быть, ну да. Вот а, ты, ну ты, ты, я так понимаю, не, не верующий, да, ты но все равно ты же относишься к христианскому миру, как бы к православному, да, ты россиянин? Ну, конь, конь, ну конь, конечно. Вот э, какая главная книга у православных? Я не знаю. Ну, у Библии, наверное, у всех главная книга. М -м, Библия. Ты, ну, ты да, знаешь, ветхий что завет, Ветхий Завет? Да, вот ты знаешь, что Ветхий Завет это Тора еврейская не знал. Ты не знал этого? Нет, откуда? Ну, как это откуда? Ну, люди, в принципе, я, например, Евангелие, хоть я и не христианин, но Евангелие я, допустим, читал. Я знаю, что такое Евангелие. Я знаю, там, их есть разные тоже виды этого Евангелия. Я, я и Коран читал, допустим, просто для общего развития. Но вот... Ты, я думал, тоже как-то, в общем, развивался, раз тебе это интересно. А тебе, кажется, ты даже базовые вещи не знаешь. Так нет, но я Библию не читал, я сразу говорю. Может, отрывки какие-то, что-то мне попадают. Да, я имею такое, в виду, что там. ты даже был а не в курсе, вот, вот что. Читать не, не читал. Я, я про то, что ты даже был не в курсе, что Библия это еврейская книга. Не, почему? То, что это еврейская, это понятно. Там же. Исход, по-моему, какая первая что ли часть Библии. Там же израильские, фу как, и, не израильские, а, еврейские были эти как фараоны. Я читал. Да, это, это уже, это уже конец. Такой... Это уже конец Ветхого Завета, это конец Библии. А, ну я, я же говорю, что я плохо... Ветхого я Завета. читал. Ну, да, э, так, так я тебе только что -то я сказал. Читал, я читал еврейское, а ты, а ты так удивился что это еврейское. То. Удивился чему? Ну, что это Тора еврейская. А, то, что это... Совет. Да откуда я, откуда я? Я читал труды Косидовского по поводу того, что он проводил археологические раскопки там в Иерусалиме, в Ерехоне, там, ну и других городах, то как бы вот, вот это вот. земли обетованной, там, будем что? так. Что? Это значит, что это историк советского уклада, ну Польша же была советская, да, ну когда-то, а вот после э, Второй мировой войны, э, ну как социалистическая, Ходила а, в и как бы все его да. вот, труды, и его труды они как бы вот как бы вот такие, там он приводит, ну приводит массу примеров всяких таких интересных, вот, потом, например э, ну каких примеров интересных по поводу чего? Он же раскопки ты говоришь, историк, раскопки. Может какие-то выводы, что-то. О чем это ты читал? Ну раскопки. Ну раскопки, например, там у него что чего, чего мне запомнилось, что город Иерихон э, был, ну как существовал, ну фундамент Он и сегодня существует, там какой-то да, стены. Сегодня. Да, фундамент этой стены, по-моему, там что-то такое или укрепление каких-то существовали 7000 тысяч лет до нашей эры. ну так это один из самых старых городов, а если быть точным, ну вот самый ну вот, старый самый старый город вообще. В мире. ну вот Коседовский ну. об этом пишет, ну, вот то, что и мне как бы запомнилось. а я то еще есть ты из этого я это... Это вынес. ну я понял. Угу. он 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 не не религиозный деятель, он историк, он ну как археолог так, Артур, правильно, я вот тебя и спрашиваю, но так. ты мне смог только рассказать то, что и так, в принципе, известная вещь, о том, что Юрихон – это самый старый город на Земле. Ну, окей, это как бы, в принципе, общеизвестная информация. Может быть, я думал, ты, можешь что-то такое интересное там можешь рассказать. Нет, это самое. Вы меня спросили, что как бы там я, вот я вам рассказываю. То, что вы об этом знаете, я, я уже понял, потому что ну, вы же интересовались, я-то так постолько, поскольку. Ну, я понял. Ладно. Э, да. тут, э, То, что вы знаете об тут, этом, э, это он, что? Он, я э, вас кемпелл. не хочу удивить. Он, он, э, Иисус он кем был, ты знаешь? Иисус. Еще раз кто? Иисус. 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 Ну. Он христианский ваш Бог. Он кемпелл. кем был? Кем? Кем он? Ну это не знаю, проповедник. Сын ну, а, а где он жил? Кем он был? В курсе? Ну он там в Иерусалиме был, потом. Он же как Иисус из, из Назарета, что-то в Иисус я не знаю. Ну наверное где-то mm -hmm. Дубна. Ладно. Как ты думаешь? А ну, у вас он... Иисус? А у вас а у а у вас Иисус-то есть? У нас нет Иисуса, вернее у нас есть, но не тот Иисус. У нас есть Иисус Новин, такой был наш пророк. Иисус Новин. Но он был задолго до этого Иисуса. Поэтому Слушайте, это... а вот, вот на территории царской России было такое движение черносотенцы. Угу. Какой-то я фильм смотрел. Они говорили, ну, был, что да, погромы евре... Евре... Ев... Еврейские погромы нужно устран... у... Фу, блин, проводить, потому что... «Евреи распяли нашего Христа». Ну да, это не только черносотенцы это, как... это говорили, но черносотенцы да, это разносили с удовольствием, и они устраивали еврейские погромы, да. Они не, а это, ярыми это, это анти... на самом деле, да? Антисемитами, ну нет, конечно. Как это на самом деле? Нет, конечно. Это как байка, э, средневековая байка, которая была придумано с тем чтобы религиозными вот христианами церковью католической в первую очередь была придумана эта байка для того чтобы очернить евреев и настроить всех против евреев но это не единственное о а я... было много много таких назывались называются такие наветы вот было очень много Наветов, на евреев. А слушайте, а, да. Наветов, а вот скажите обществе. мне, а почему так, а почему так много евреев вот в Европе? Ну потому что вот и вот вы, кстати, да, вот вы, ваши родственники, да, евреев, в Советскому Союзе откуда потому что взялись? в свое время их изгнали со своей территории, и они были вынуждены переместиться не только в Европу, по всему миру а рассеялись. Ну тогда Америки а не было, расселись в... больше по э, вот и на Кавказе их много, Средняя Азия, э, Передняя Азия, Африка э, и Европа, да, в том числе, конечно, везде. А, кто, а кто их? А кто? А кто выгнал ты их? Римляне. А, фу, это еще до нашей эры что ли? Это в нашей эре в начале нашей эры сто е года нашей эры последнее а еврейское иудейское восстание и Адриан был такой император Адриан в время разрушил Иерусалим уничтожил еврейский храм переименовал Иудею в Палестину сирийскую и изгнал ну точнее он не изгонял евреев он запретил и запретил иудейскую веру на этой территории, запретил евреям исповедовать иудаизм, за это была смертная казнь. И евреи, соответственно, были вынуждены уйти. То есть как бы как такового изгнания не было, что он сказал всех евреев отсюда изгнать. Он просто запретил, ну, была смертная казнь за иудейские обряды, за иудейскую веру. Было запрещено там вот делать обрезание, что это одно из самых главных заповедей у евреев. И много-много чего еще. И евреи были вынуждены эту территорию покинуть, так как они хотели все-таки исповедовать свои, э, свою религию, и они ушли, да. А это самое. А вот еще такая национальность или нация, я не знаю, как правильно сказать: караимы, Это кто такие? Это, ну, по некоторым по некоторым источникам, скажем так, это евреи, которые вот тогда же вот в те времена, а некоторые даже еще раньше, чем то, о чем я говорю, вот когда времена рассеяния евреев по, по миру. Это евреи, которые поселились на территории Крыма и вообще в принципе южная часть, в том числе и России, современной и Украины современной. Но ну, в большей степени они были расселены в Крыму. И вот из них, ну, многие, кстати говоря, впоследствии многие из них приняли ислам, когда уже были исламские завоевания, когда на эту территорию пришли тюрки, тюркские всякие племена и так далее. Многие вот эти евреи принимали ислам и христианство, кстати говоря, в том числе. Вот, вот их называют Кераимами, там есть еще одно название, это типа как бы коренные жители вот Крыма, но это не чисто только евреи, потому что, как я уже сказал, они многие меняли веру, плюс они смешивались с местными народами, которые там были. Это не чисто в какой-то степени они вот это еврейство там как бы вымылось, но... Вот основ. Как бы изначально это были евреи, да. А mm. завис. И... Все, завис окончательно, да? Ну ладно, завис и завис. Ну, такой любознательный был. Видите как. Любознательный, в принципе, не, э, не грубил, ничего, нормально все слушал. Ну, жалко, что завес, в принципе, нормально поговорили. Кстати говоря, те евреи, которые вот на территории Крыма расселились когда-то, ну и в том числе южная часть Украины и южная часть вот современной России, тоже многие из них принимали и православие, ну, уже потом, потому что это же было когда? Это мы говорим про первые века нашей эры, когда они там расселялись, а уже вот во времена Украины, то есть это ну, где-то там 14 век, там, 15, 16, вот, становление казачества, например, запорожского, и многие принимали христианство, вступали в казачество тоже очень много. Короче говоря, евреи, как я уже давным-давно говорил, что евреи на территории вот современной Украины проживали тысячи лет.